Друзі, всім привіт! Я знаходжусь в тому самому червоному запорожці, який раніше належав блогеру мільйоннику Круасану. Тому самому круасану, який в свій час потрапив у Припять, його за ручку привели. Він там залишив після себе купу сміття в місті Прип'ять в закинутій квартирі, який я йому підказав, що там можна залишитися, відпочити під час зйомок. Да, там. І за собою прибрати. За собою він не прибрав, залишив кучу сміття. Про це був уже відос на каналі. Якщо хочете, я можу залишити його в описі до відео. Ви подивитесь самі. Там я якраз зрівняв з його відосів, взяв окремо, що вони їли там, дав, які пакетики там. І потім воно так само валялося в квартирі в прип'яті. Це той самий блогер Круасан, якому. Також е, мій друг Іван дозволив в прип'ятській квартирі, в якій ми залишалися зробити ремонт. Він запалив всю цю квартиру на інт на весь інтернет. Потім її шукали мінти, вандали, е, всякі металісти. там познаходили, поробили там коротше все попереворачували, поворували. Причому те, що у нього там украли, якісь там. Ковдру, штори, там і щось ще інше. Телевізор, він це скинув ще на мене. Сказав, що то я вкрав. Тобто я зі своєї сталкарської квартири сам вкрав речі. Ну, самі розумієте, він недалекий далекий хлопець, цей Круасан, це вже багато хто каже. Це той самий Круасан, який каже, який називає війну Росії проти України спеціальною операцією. Він так, так сказав. Є вирізка, я зробив military operation in Ukraine Робив вже розоблачення на нього, там де ці всі моменти повставляв. Це той блогер Круасан який в своїх відосах каже, що Росія це добра, Америка це погано. Ну коротше, самі розумієте на кого на яку аудиторію працює цей е, покидьок. Цей блогер ватний, але мова не про те за всі ці речі, що він творить. Я вирішив забрати у нього цей запорожець. Я думаю, що це справедливо. Він раніше належав круасану, а тепер він належить мені. Як самі можете зрівняти? Це саме той Запорожець, той самий руль, той самий годинник, приборочка все те саме. Єдине, що він мені дістався, можна сказати, що просто корпус дістався. Двигун був вирваний з нього, в ньому була куча вм'ятин. Оці вуха були, я вже їх познімав. лобовуха була, в лабухів взагалі не було. Це прийшлось мені купляти на ринку в Києві та вставляти сюди. Багато чого вже перероблено в цій машині. Ця машина, до речі, по документах ніякого не діда Дімона. Це автомобіль, взагалі, власник тут жінка, ну бабуся. Да? Я не знаю, жива вона не жива, але документи на цей автомобіль у мене. Прийде час, я вам все покажу. До речі, в телеграмі вже деякі матеріали я вже виклав по цьому автомобілі. Ви можете прямо зараз прийти за посиланням під цим відео в мій телеграм. І взагалі там багато чого викладається, те, що не потрапляє на Ютуб, тому що тут таке буде блокуватися. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми відправляємося в Чорнобиль на Запорожця Кріасан. Ми ворожили таким ось апаратом, металоискатель. Ви знаєте, що після бойових дій... Киевской области здесь в Чернобыле стояли орки и много мин оставили после себя. А без этого уже невозможно. И ближайшее десятилетие здесь будет заминировано. Вот такой чудесный автомобиль у нас ЗАЗ-968М. Мы нашли его здесь неподалеку. Все подробности я вам буду рассказывать попозже, потому как сейчас не могу вам рассказать всего. В машину вложено очень много средств, очень много времени. Мне помогали друзья, приезжали с ним. Тут много всего переделано. Лобовуха была разбита. Не было вот этих плафонов, не было поворотников, э, не было зеркал. Я вам покажу потом. Это было тоже погнуто, в него кто-то врезался. Скорее всего, орки катались, потому как эта машина, насколько я понял, находилась в Чернобыле во время оккупации. Это машина Криосана и Суперсуса. Уровень радиации, друзья, 34, при норме 30 здесь уже превышение. Э, в первые дни после аварии чернобыльской, как взорвался реактор, в эту сторону дул ветер и разносил радионуклиды. Поэтому эта часть зоны тоже заражена. Вокруг есть жилые села, но сейчас мы проедемся с вами по мертвым селам туда, куда можно. Потому что, сами понимаете, сейчас идет война, в Припять сейчас поехать просто нереально. Сами понимаете, почему, не буду всего объяснять. Сегодня мы вместе с Андрюхой, с моим другом. Привет, Андрюха. Андрюха, Привет. ну что, поехали? Блин, даже в машину, смотри, радиация пробивает. Уже через норму аж перекидывает. Ніколи не думав, скільки грошей тобі потрібно для щасливого життя. Я думаю, чим більше, тим краще. Мільйонером за день можна стати, вигравши лотерею. Тобто ніяк. А ось мільйонером за рік реально стати, подивившись ось це відео, клікнувши ось сюди. Так само залишу для тебе посилання в описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Там людина розповість про свою методику, як можна заробляти від 3 до 10 тисяч на день, використовуючи секретний промокод. Так що переході поспішає. Хто знає, може вже завтра вона перестане працювати, а ти так і не встиг забрати свої гроші. Вперед, до дій! Передачки. Води ту кришку ми теж міняли, просто втрачали, коротше. ручкой все. Поставили огнетушитель, потому что без него ездить опасно. Я видел одни блогеры, поехали без огнетушителя, и у них трамблер загорелся. Серьезно? Да, видос смотрел недавно, поэтому мы после этого решили поставить его. Надо настраивать э, карбюратор, да, или что там? Карбюратор и момент запаления. Блин, ты что, ты что, мы сейчас режемся, не гони. Тормоза еле работают, да? Ну, что тут по радиации? О, а тут уже, а тут уже норма почти. Давай сюда, сюда. Тормози, тормози. Да, давай посмотрим, что там. Я тут оставим. Интересно, что там на той дорожке. А? Кстати, Андрюха тоже в Чернобыль раньше путешествовал. Мы с ним несколько раз виделись в Припяти. У него очень интересные фотки есть в инстаграме. Обязательно подписывайтесь на его инстаграм. Орки нам все, все перепортили. Если бы не орки, мы бы сейчас поехали прям в Припять. Ты понимаешь? Да, так мы хотели помнишь, с тобой? Я на электросамокате, а ты на моноколесе поехать в Припять. Эпик был бы просто. Да, и ну, я уверен, что мы поедем еще. Может, через 5 лет. Но мы поедем. Блин, тут мост поломанный. А я очень рассчитывал на эту дорогу. -мо. Там просто еще два села заброшенных. Что по радиации у нас? Немного, кстати. 20-19. Так у меня в квартире в Киеве. Канал через. Ну конечно. Этот мост орки подорвали, скорее всего. Я когда-то по нему пешком ходил. Блин, порыбасить бы тут, ⁇ -мо ⁇ Я просто не рыбак сам. Ну ладно, придется в объезд ехать, что поделаешь. Сейчас карту откроем, посмотрим, как лучше. Так что, друзья, сами понимаете, многие хотите увидеть Припять, но Припять сейчас просто нереально попасть. Есть у меня одна идея, сейчас поедем в объезд. Там, правда, нас могут поймать. поездочка по зоне. Я ну как вообще машина нормально идет? Да, Это тоже заброшенное село, кстати. Просто дома уже все посносили. Вон, видишь, остаток дома там был. все осталось Да, почти все дороги сейчас в Чернобыльскую зону, они охраняют. Мы нашли просто такое место, где идет транзитная дорога в жилое село, через зону. И здесь можно еще немного что-то посмотреть сейчас в современных реалиях. Для бездорожья машина вообще отличная. И база у нее маленькая. Сама машина, автомобиль маленький. Ты заметил, как легко вертится вообще? Да, вообще, одной рукой. О, смотри, первые хаты заброшенные. Оно а ну, тормозит тут. Растяжек удорки дурки не осталось? Не знаю, будем надеяться, что нет. Надо внимательно под ноги смотреть. забор поваленный старый посмотри целая хата и то мы едем уже блин час ни одной хаты нет села да три замок высеть окна выбить интересно что там внутри зараз висотские а так дом прям очень похож на том в котором мы с Викой живем возле зоны. Ладно, стали суровее. Опа! Ты понял? Да. Прикинь, на дверях держится полхаты. Пролазишь? Уже кабина пожарила. Опа! Слушай, так неплохая хата, кстати. Даже окна есть целые. Да, печка разбита, к сожалению. На кирпичи, видишь, поразбирали, наверное. Ну, хата прям, ну, смотри, вот да эта я я фигня. Пьюсью. С оленями, наверное, какими-то, да? да? Ух ты, даже иконы остались. Смотри, фотки старые. Бывших жителей, наверное, этого дома. Семь, прикинь, тут семьи жили, блин, столетиями в этих хатах. потом случилась Чернобыльская авария, пришлось всем уехать. Всех выселили, эвакуировали. Ух ты, шмотки даже есть. Сидеть плащ старый. Okay. Пиджак. И бордовый пиджак, ничего себе. Я тебя вот советую. на такой ноге. Вот. Еще Смотри, вот календарь. Непонятно, Непонятно не какие годы. А тут понятно, что все ценное повыгребали уже маридеры. Ну, в принципе, вот даже на ночлег можно остаться. Вот гнездо птичье. Видите, консервы. Чушь, тут уже, наверное, столько раз останавливались. Видишь, вот консервы какие-то остатки консерв. Батарейка. А вот это, наверное, откатский станок вообще был. Похоже. А это, короче, наверное, спину чухать. Лампочка даже есть. Естественно... Поломанная, да, поломанная. Ну что, друзья, нравится вам такой контент? Если нравится, обязательно поддержите пальцем вверх, подписывайтесь, кто еще не подписан. Это будет реально интересно, смотрите до конца. Так, ну нам здесь долго останавливаться не надо, потому что мы на палевной дороге. Сейчас, наверное, отъедем, мы нам через лес немного придется ехать по лесной дороге. Там, наверное, остановимся, покушаем и будем двигаться дальше. О, подпечное пространство. Во время войны можно прятаться, короче, во время тревоги. Смотри, какая ниша. Тут, короче, паутинная растяжка. Да? Так, и мы уже на такие полы. Видишь, как с ленточка висит. Да, по бездорожью он вообще шикарно ездит. Так что камеру мы забрали отсюда. Которую Криосан оставил, видишь? <реклама> да, нема флешки, ничего. да нема ни хрена. <реклама> может, может <реклама> он туда встроил ее, конечно, но по-любому она без питания ничего передавать ему не будет. какой лес красиво начинается. Да, видишь, там, где есть колея, там, где наезжено, там более-менее безопасно ехать. Если колея закончится, уже ехать не надо, могут мины лежать. Наша любимая Чернобыльская полезья, то, что мы с тобой улюбим Это, короче, Чернобыльская ралли. Аккуратно меня не сбей! Так, ну что, сделаем привал небольшой. Уже проголодались, надо покушать. Сейчас перекусим, как раньше, как в зонке. Это вообще любимая еда была в зоне. Да, особенно Правда, еще смевины. Макарошки варишь, кидаешь туда пару ложек тушенки и вообще бомба. Послухай, какая красава круг вообще. Блин, а ложки у нас есть? Да, вроде бы были. к нам еще нож, походу, надо. Ножик у меня А, есть, да? Достанешь? Живописно. Не, ну машины ездят здесь какие-то, видишь, слава богу. Это говорит о том, что мин нема на дороге. Ну, на этой. Что такое? Сейчас будет ливень. Приближается выброс. <звы> да, вот так вот я вспоминаю, как... Какой кайф. Ты идешь с тяжелым рюкзаком по Чернобыльской зоне, пешком. Поскольку Ну километров по 10, по 15 в день мы точно проходили. А та, бывало, и что и по 30. Бывало, что и по 30. По 30, по 40, да. когда забрасываешься до Припяти без отдыха. По 30, по 40 бывало. 30, по 40. Когда время ограничено или быстро хочется в Припять, то бывало, что... Ну, минимальный маршрут 35 километров. Был, да, иногда банально не хотелось нигде просто ночевать больше. И ты вспомни, какой кайф, у тебя ноги болят, блин. Ты садишься на привал такой, особенно если тоже такая погода. Не, не солнце, не зарит сильно. Ну да, или да. В тенечек. И тебе жутко кушать хочется. Капец просто вообще. А да, ты открываешь тушенку, так и бах. Да. Мивина и тушенка. Вот это у меня ассоциируется с чернобыльской едой сюда. Еще с начала походов, когда начинали ходить. С Знаю. Димой, кстати, Литвиновым, когда начинали ходить. Вот это мы брали с собой мивину и тушеночку. Чтобы, чтобы вы понимали, 5 микрорентген. При норме до 30. И это зона отчуждения. Я такие флешбеки ловлю, вот сейчас, куда я здесь сижу. Понимаю, насколько мы были счастливы, когда у нас была Скажи, возможность уходить в Чернобыль. Так и хочется рюкзак на плач и. Да, и Ну все, мы покушали, будем двигаться дальше. Время тикает. Пора ехать дальше к приключениям на этом чудесном аппарате. Сегодня с вами профессиональный водитель Жужиков-Запорожцев, Андрюха. Поэтому мы будем ехать быстрее и надежнее. И немножко экстремальнее, наверное. Тормоза нормально работают? Тормозы, да. Потому что по сравнению с какой-то ну современной уже моделью машины, они тормозят очень медленно. А тут же немало усилителя нет. А... Если даже на Москве, там уже вакуумный усилители, нет. тут же ничего же немает. Частая проблема, типа, есть такая у запорожцев, да. которые стоят на месте, не ездят, что у них тормоза перестают работать. Да ездит? Да, машина будет ездить, а когда-то, возможно, после войны, после нашей победы, мы даже поедем на ней в Припять. Двигатель шепчет, честно, вообще. Так, друзья, мы выехали на асфальтную дорогу. Уже не так стрёмно ехать, по крайней мере, тут мины уже не положишь в асфальт. Что у нас двигатель, пока не перегревается? Не вообще, даже 80 50, да? Съезжай лучше с дороги, но ну, объедем лучше. Тут какие-то заброшки начались. О, смотри, вот это что, типа это? СТО? А, сюда давай заедем? А, ну там яма, там яма едет, да? Можно тачку чинить. Осторожно. Вася, смотри на меня Ты Это мы в бане. Да. Чуть-чуть не попадаешь этим колесом право. А? Да нет, ну его нафиг. Ух ты, сила? А вот это уже интересно. Так, ну что, почилим пока здесь немного. Ну да, видно, что тут масло меняли когда-то. Я уверен, что тут вот масляные фильтры, видишь? Тут их куча. Это же вечно меняют и фильтры эти кидают прям. Да. Немного перегрелись. Сейчас хай отдохнет двигатель. Мы пока пройдемся тут по окрестностям, чуть посмотрим. Так, взяли мы металлоискатель наш. Гара 250. -й. Потому что сходишь с асфальта, надо обязательно с ним идти. В принципе, нормальный металлоискатель. Это мне Леха Камрад у него в магазине я купил. Это типа аналог Гаррета 250 -го. С катушкой как раз вот под мины. Ну, он показывал мне в магазине, что реагирует даже на мины лепесток. Вот эта катушка. Хотя она гражданская считается. Бачу, что сие. Сермет. Нифига себе. Ну, бывает, знаешь, что фольга лежит. Угу. И Я ну капец. Это нормально, да как было, значит, куча нюку. Да -мо, как нам пройти? Идем обходить как Тут банально может какая-то Колючая проволока даже лежать. Видишь? Забор мог быть металлический. С горем пополам, мы дошли до какой-то сталкерской стоянки. Видите, такие лавочки сделали, какие-то самодельные. И пили много энергетиков. Ну, сейчас проблема в том, что ты реально не знаешь, там мина лежит или гвоздик какой-то просто. Вот это ж, прикинь, вот так вот мы по зоне будем ходить первые годы только с вот этим вот прибором. Так, а тут у нас всего лишь такая фигня, да? Комнатушка какая-то была. Так, ну что, вроде двигатель остается трохи. Сейчас поедем далее. Да, остается уже больше. Сейчас поедем, там должен быть какой-то заброшенный завод. <-магаз> Че поехали, выедем візьмеш свою тоже машину на двух рулях Поехали, покатаемся. Ну, как вообще будет <глушен> Сейчас, друзья, вы побачите целых два запорожцев в чернобыльской зоне. Вечера. Прикинь, педаль отпустил, он завез. Я сказал. А га мне... газ не хочет заводить. Заклинаються. Ну, требовишь настраивать. контроль а? советский круиз контроль да бы бс уже поставить и кондиционер был бы вообще такой да, бы тонировка отклеилась да я бачил сушь клеил сус подъезжаем вместе с тобой покатаемся тонировочку сделаем обратно так у нас сейчас отлотыть пол все ушла блин Тренировка отклеилась, которую ты клеил. Приезжай, поклеим обратно, покатаемся нормально. Друзья, как вам аппарат? Пишите в комменты. Я думаю, что для Чернобыльской зоны, для бездорожья это вообще то, что надо. Сейчас будет еще один сюрприз. Андрюха приехал на своем запорожце. А теперь мы будем на двух. Ура! Здорово! Здорово! Теперь у нас два Зазика. Два Зазика да. будет ехать по Чернобылю. Ура! Бомба вообще. Шо-шо? У меня маленький подгон. Это уже интересно. Это интересно. Я думаю, что б... это Вау! Это нон-стоп сталкер! Класс! Спасибо огромное! Спасибо! Офигеть! Я как раз здесь пока живу, не в Киеве, у нас же таких нету в продаже. Обалдеть. Спасибо огромное. Погнали. Я лучше я не глушу, потому что боюсь, чтобы он завелся. Ну что, друзья, вперед приключениям Теперь у меня есть нон-стоп сталкер. Сейчас мы его откроем. Торжественно. Интересно, какой у него вкус. М -м -м, с арбузиком. Очень рекомендую, кто еще не пил. и ставим как я уже говорил, можно ставить вот сюда банки, и они отлично стоят, даже по бездорожью не падают. Вот сюда на, на вот эту вот кнопку печки и на руль облокачиваешь себе и едешь. Да, на двух жужиках так еще никто, кого еще никто не делает. Тоже, да, 968М. идет хорошо, правда педаль не сильно отзывчивая. Настраивать нужно карбюратор. Андрю, как тебе поездочка? Огонь? Чернобыльской зоны на Запорожье. Мы еще на катаж. Сзади тебя, кстати, завод какой-то там. Жужики, это красота, это шикарно. Спасибо огромное, что на они нас сюда завезли. Но давайте же посмотрим, что вот это за здание. Там нужно быть очень осторожными. В этом селе стояли орки. И тут может быть все что угодно. Я не знаю, проверено ли это здание на мины. Ходить нужно очень осторожно. Очень-очень прям осторожно. И никаких лишних предметов не поднимать. Особенно, которые очень красивые. И очень манят, чтобы их поднять и положить в карман. Непонятно. На карте не видно, что это за здание. Вот так, видишь, могут даже э, небольшую мину могут даже положить под кирпич. Типа мусорка какая-то. Ого, поролона сколько. Ты что, завод заводку это? Приборка, короче, от мопеда какого-то. Но трогать ее лучше не надо. Красивенько она тут так лежит. Вон наши жужики стоят. Подвалку это даже там есть. Видите, подвалчик. Лазить мы там не будем, потому что оно все мягкое и под каждым таким мягким поролоном может лежать тот же самый та же самая мино-лепесток. Поэтому это очень опасно. В этом селе я уверен, что стояли орки. Об этом неоднократно уже говорили. Нужно подняться на второй этаж. Тоже осторожненько ходя только по бетону. Оп, Перескакиваем Тут куча кирпича Закладывали окно для чего-то, не знаю Вон наши запорожцы стоят Да, я тоже хожу по этим балкам Ну его нахрен Везде может что-то лежать Ого, сколько тут его, ё-моё Офигеть Тут прям руины какой-то Какого-то завода, видите С той стороны обгоревший лес тут были пожары очень сильные 2020 году. Короче, не знаю, друзья, пишите свои догадки в комментарии, что это может быть за место и почему тут столько поролон. Что здесь могли производить. Потому что на карте я не нашел. Может даже после аварии черно черно были использовалось как-то. Друзья, радиацию тоже надо всегда мерить. Видите, здесь более-менее, чтобы не нет. Андрюха где-то находил точку, где-то 40. Шел дождь, да? Ну, он далеко это Смотри, выше. 21, а 19. О, смотри, твой уже сорок. Так, ну что, все, Андрюх, пора петлять отсюда. Дождь начался. Надо искать укрытие. Приближается выброс. На Чернобыльская зона отчуждения друзья, адреналинчик, пошел немножко бездорожье. Андрюха на своем, смотрите, что делает. Ё-моё, Хоть бы проскочить, ни хрена себе. Хорош! Мы взяли местного проводника. Друзья, мы заблудились, поэтому нам пришлось ловить связь. Выходить на одного нашего хорошего знакомого, который живет тоже рядом с Чернобыльской зоной. И просить у него человека, который нас проведет по безопасной дороге, которая уже проверена от Мин могли проехать дальше. Мы вот едем на озеро купаться, на Чернобыльское озеро. Ну буреломчики пошли. Блин, ну больше всего стремает, чтобы на дороге не стояла мина противотанковая. Потому что здесь катапы были. Посмотрите, какая красота. У, у меня флешбэк прям в зоне. Ух ты! Смотрите, лютая бездорожье. Офигеть! Из оборотов отлично проходит эти места. Опа! Ладно. Вы прикиньте, за проходит раз вообще глубокие-глубокие лузы. Лина, это просто капец. Эта тачка создана для бездорожья, друзья. Офигеть. Реально, я не просто то на марке, в следующем наверное, уже потерял давно. Сколько раз вы привали даже те же сухи. Это хороший такой такие Блин, Машина тупо плывет. Но есть поедем. С не для меня труханула так что. Хорош. Опа, озерцо. Yeah. Ну что, Андрюх, норм? Офигенно а да? Прохладно, логично. У, друзья, искупаться. Здесь по зоне и около зоны это просто бомбезно. Мне кажется, мы немного отклонились от э, курса. Что ты делаешь? Охлаждай телефон. Ты телефон охлаждаешь воду? Да он от Сочи перегиб, жизнь. Ты уверен, что его так можно охлаждать? Думаю, Это предусмотрено ну, заводом? Я вляну, что можно, но никто на не дает. Да <свят> видно сразу, если откажет, то потом. До вода куда надо там. А я сейчас сам еду к заброшенной хате, прямо по Чернобыльской зоне. Мы вам покажем наш быт, покажем, как будем облагораживать там территорию, как домик там улучшать и все такое. Ну, естественно, будем дальше кататься на этой чудесной машине. Все спойлеры, друзья, к следующим видео вы можете посмотреть у меня в Телеграме. Ссылочка под, под этим видео в описании. Погнали дальше, навстречу приключениям. Слава Украине! Друзья, обязательно в комментарии прямо сейчас напишите, та ли эта машина, которую вы мне говорили тех блогеров или нет. Прямо сейчас напишите, она это или нет. Так, хлопцы, я хочу показать вам прикольную штуку. Цена реклама, так что не отключайтесь. Один з айтішників зламав онлайн гру, і ми вже більше тижня з друзями витягуємо звідти бабло через спеціальну прогу. Вирішив поділитись з вами, тому що невідомо скільки ще проживе ця тема. Тож покваптеся! Ролик залишу ось в цьому квадраті, натискайте прямо зараз та починайте заробляти. Клікайте прямо зараз, прямо ось сюди. Всім дякую, всім дякую.